Всем привет! Давайте разберем эту песню. Итак, песня несложная, аккорды всего два, D, M и A, M. Ну, боем там не очень будет звучать, даже вот... Даже если медленно, легче вот основную мелодию сыграть перебором и все. Итак, ставим квадрастер на третий лад, читаем от него. Ставим аккорд D, M, без первой струны. Итак, нам нужно зажать на второй струне третий лад и на третьей струне второй лад. Играем вместе четвертую, третью и первую. Играем мы вместе... Забыл, по-моему, арпеджио называется. То есть мы не играем, не вот так просто дергаем. Да, вот так. А очень быстро перебираем 4, 3, 1. То есть вот... Да, мы их как бы по очереди играем, но очень быстро, как будто мы их вместе дернули. То есть вот. Вот так должно получиться. Ну и так мы играем, я вот говорю, что вместе играем, а на самом деле мы играем вот так. И вот в последующих аккордах тоже играем именно арпеджио. Итак. Поехали заново, давайте. Играем вместе четвертую, третью, первую. Потом играем вторую. И потом третью. Должно получиться вот так. Теперь опять играем четвертую, третью, первую вместе. И потом вторую струну отдельно. Так мы играем два раза. На второй струне играем первый лад. Это переходный звук на АМ, на следующий аккорд. Следующий аккорд вот сыграли, да, на второй струне первый лад, АМ, следующий аккорд. В АМ мы вторую струну не зажимаем и в половине аккорда не зажимаем третью струну. То есть в самом начале мы зажимаем вот на четвертой струне второй лад. И все. Поехали. Тут мы играем пятую, четвертую, третью, вторую вместе. Тоже вот арпеджио вот так. Да, быстро. Сыграли вместе. Потом играем третью, четвертую. Теперь добавляем на третьей струне второй лад. Опять играем пятую, четвертую, третью, вторую вместе. И потом третью струну отдельно. Весь АМ получается вот так. Да? Давайте еще раз. Вот зажали на четвертой струне второй лад, да? Дернули 5, 4, 3, 2 вместе. Потом 3, 4 отдельно. Добавляем на третьей струне второй лад. Играем 5, 4, 3, 2 вместе. И в конце третью струну. И так мы играем два раза. Опять убираем палец. И опять возвращаем. И потом начинаем заново ДМ. Так в целом все песни. Всем спасибо. Пишите, что еще добрать.